Она типа настолько громко летела, то что там аж земля начала трястись. И, короче, прилетает, оно очень засветилось, короче, все. И мы начинаем слышать, что что-то типа летит и начинают, короче, возле нас осколки, короче, падать. Мы на дороге, короче, метров 10 от нас нашли вот такой здоровый осколок от ракеты. Вышел там что горело, там человека один вытащили вытащил По а забрали ловика. Взрыв очень испугал, я сидела за компьютером, услышала свист. И с кресла или волна меня на пол бросила, или я сама, я даже толком и не поняла. Потом как будто вот что-то горячее или ну, как волна придавила и послышался взрыв. Было очень страшно. Окон нет, все выпали. Крыша там, у нас дом после ремонта хорошего. Забор, видели, что там с забором. Все. Машина стояла там у сына, тоже побитая все. Сидела кино, смотрела, потом сильно вот этот второй взрыв был. Я вот тут на кухне была, и насыпал потолок, и там все на меня упал. Муж с друзьями там поправят окна, двери. Нам помощь не нужна, этим людям помощь нужнее. громко, э, все попадало, окна повылетали. Причем в одно и то же время, как в 22 году. Ну, точно два года назад попали туда же, то же самое. Вот у меня окна были по е поставлены 27 сентября прошлого года. Снова ремонтуват, и коли ці гроші будуть, невідомо. Я перше Е-выдновлення рік чекала. Червоний хрест приїхав, все зробили те, що треба. І червоний хрест нам гуманітарну допомогу, речі першої необхідності, плюс ковдра. У кого дуже повилітали вікна, щоб затуляти, то плівку видавали.